Лохматые ветки соснового бора. Раскрашено небо в светло-голубой, без счета хризантем возле забора. Цветут и спорят в яркости наперебой. Конечно, осень в ноябре плаксива. И красотой уже не блещет золотой, сама к себе подчас несправедлива, и нрав бунтует непогодой затяжной. Но на заваленке в деревне можно забыться, тишину в себя впитать, осмыслить вечность тихо-осторожно. Себя счастливым грех не называть.